То дела, то непогода, разве братцы, это жизнь. Захотелось на природу, так что за руки держи. Знаю я один, к примеру, пруд глухой среди осин. Там лещи с меня размером и как лапти караси. Мы с приятелем помалу отмахали 3 версты. Только удочки мешали продираться сквозь кусты. А тропа во враг срывалась и петляла вдалеке. Водка сзади нагревалась вместе с пивом в рюкзаке. 3 версты, как будто вечность, землю давят сапоги. Ну, мы приняли, конечно, 2 раза на ход ноги. И спина давно вспотела, и в испарине лицо. К счастью, вскоре заблестело меж деревьев озерцо. Плащик старый постелили, развалились босиком. И по рюмочке налили, и запенилось пивко. В сердце радость, в неге тело, облака вверху снуют. И бутылка опустела, я 2-ю достаю. После 3-й мы запели, удержаться не смогли. Мы вообще 1 хотели, просто звезды так легли. Сколько можно елки-палки с рыбаков веревки вить? Сколько? Кстати, о рыбалке. Мы ж пришли сюда ловить. День погожий, день прекрасный, где-то иволга свистит. Поплывок маячит красный, словно, Господи, прости. Я все жду, что он проснется, обещали ж рыбный пруд. 3-й час не шелохнется, прямо за ветки берут. Посреди немого пруда рыба плюхнулась в воде. Только задница откуда? Чуть я не разглядел. Сердце словно кто обидел, закололо не спрося. Но ни разу я не видел 2 груди у карася. Друга локтем тычу в спину, слышь, я что-то не пойму. Только хрюкает скотина, нервы, судя по всему. Я сижу, переживаю, как над лампой Аладдин. Тут русалка, блин, живая, а свидетель я один. А вокруг бушует лето, и такая красота. Чую, вынырнула эта рыбья баба неспроста. Друг во сне себе икает, а меня тут, ё-моё, голым задом завлекают и на бедрах чешуёй. Оно мне с пьяну надо, как лещу сковорода. Брысь отсюда, я женатый, и с тобою никогда. Так она же вот натура, в самый берег приплыла. Чё я дальше с этой дурой буду делать? Ну дела! И мигает в оба глаз ведьма рыжая в пруду. Нечто на тебя, зараза, я управы не найду. Разбужу сейчас соседа, и добьешься своего. Он и трезвый малость это, а пьяной совсем того. Усмехнулась девка, сникла и взглянув через плечо, вдруг спросила басом хриплым: выпить там осталось чё? И как кинется с размаху, я такого не видал. И, естественно, со страху ей последнюю отдал. Разбудил нас птичий гомон, друг обиженно молчит. Поплывок неугомонный, как торчал, так и торчит. Объясняю другу толком, так, мол, так, а он меня обозвал тамбовским волком и сказал, что я свинья. То дела, то непогода, разве, братцы, это жизнь? Захотелось на природу, так что за руки держи. Снова иволга кричала, и скрипели сапоги. И мы приняли сначала 1 на ход ноги.